Ну, а теперь, собственно говоря, уже перейдем к взрослым, то, как мы это видим. Есть разные типы вмешательств на небе. Классическая хирургия, лазерная пластика, криопластика, радиочастотное вмешательство, инъекционный метод. Ну вот классическая картинка. Сейчас масса разновидностей. Я думаю, что Владимир Михайлович гораздо лучше это объяснит, потому что он-то на личном опыте, а это так картинки из интернета, да. Когда удаляются миндалины, да, сшиваются передние и задние дужки, ну еще иногда подрезается небный язычок. Вот в таком варианте еще проводится эта пластика, да. Лазерные вмешательства. Ну здесь, конечно, я вам скажу, вот такие рубцовые поля, это я вообще удивляюсь, как после этого человек глотать-то будет. Вообще-то небо должно шевелиться, оно у нас разделяет ротовую и носовую полость, между прочим. Ну, инъекционные методы сейчас уже вообще практически только историческое какое-то значение имеют. Более или менее стандартным вмешательством сейчас на уровне неба на Западе является, то есть даже от лазера отошли, является радиочастотное вмешательство. Потенциально дающее меньше побочных эффектов, меньше вероятность выраженного рубцевания, фарингостеноза, меньше болевой эффект. Более того, ну какие еще механизмы? Дело в том, что если лазером, если это не проводниковый лазер, там големевые, допустим, лазеры проводниковые есть, да, если это обычный лазер СО2, то он как бы насквозь прожигает ткань снаружи, то есть начиная с травмирования слизистой оболочки. А если мы имеем радиочастоту, то мы вводим иголку в ткань, и по этой иголке подается радиочастота. И на конце этой иголки возникает такая микроволновка, грубо говоря. И внутри тканевой ожог происходит. Соответственно, слизистая травмируется меньше, потенциально меньше побочных эффектов, образования корочек, там, воспалительных или инфекционных осложнений. А соответственно, внутритканевой ожог, все равно потом ретракция ткани и, соответственно, подтягивание неба. Ну, как здесь достаточно хорошо это вот отражено. Да, вот нанесение такой термической травмы и вот подтягивание неба. Это можно, кстати, и на носу вмешиваться. Ровно так же достаточно эффективно решается вопрос устранения вазомоторного ринита, например. Даже на корне языка есть вмешательство, но, как правило, в России я что-то не знаю, центры, которые вот такие методы лечения применяют. Если при ретрогнатии существуют вообще достаточно серьезные такие операции по смещению вперед нижней и верхней челюсти, вы видите, что отсекается и верхняя челюсть, и нижняя челюсть двигается вперед, фиксируется и вот так вот доживает. Ну, это большие реконструктивные операции, которые при врожденных выраженных дефектах применяются, при травматических ситуациях, хотя и при тяжелой степени апноэ сна, но с выраженной ретрогнатией, и даже отечественные центры уже потихоньку начинают такие вмешательства делать. Хотя как-то еще пока ни одного пациента сам туда так вот и не послал. Но если мы откроем интернет и почитаем там объявление, мы прочитаем: лечение храпа лазером 100%, операция амбулаторная, безболезненная, бескровная и однократная. Процедура радиоволнового устранения, лечение храпа позволит избавить и от обструктивного апноэ сна. Вообще, короче, интересная связь, что давайте уберем храп как звук, и тогда само по себе апноэ тут же исчезнет. Да? Если же храп сигнализирует о тяжелой форме сонного апноэ, лечить храп, ну почему-то опять же не апноэ, просто необходимо. С помощью хирургической операции храп устраняется надежно и навсегда. Ну, а уж совсем хорошо, лазерное лечение храпа проводится амбулаторно, абсолютно безболезненно, бескровно, за 15 минут, избавляя долгие годы от тяжелой проблемы. У 30% населения нашей страны встречается регулярный или периодический храп. Этот неприятный звук доставляет дискомфорт не только самому спящему, но и окружающим. И у тех, и у других сон становится прерывистым, мозг не получает полноценного отдыха, и как следствие появляются раздражительность и быстрая утомляемость. Наиболее частая причина храпа – патология носа и избыточный вес. Кроме того, храп возникает из-за возрастных изменений. И хотя сам звук не опасен для здоровья, все же его появление – тревожный знак, сигнализирующий о серьезных проблемах с дыханием. Чаще всего храп сопровождается еще и нарушением дыхания, и он возникает из-за того, что проходимость дыхательных путей резко уменьшается.
В ряде случаев храп может привести к остановке дыхания во сне, так называемый синдром апноэ. В арсенале врачей клиники имени Пирогова есть ряд методов лечения храпа, однако наиболее часто проводится увулопластика, пластика мягкого неба. Суть этой операции состоит в уменьшении размеров маленького язычка и иссечении задних небных дужек или коагуляции их мягкого неба. Главное преимущество этого метода – стопроцентная эффективность при любой степени нарушения проходимости дыхательных путей. Когда ты приходишь после операции к пациенту уже в палату, он пробуждается от наркоза и интересуешься, как вы себя чувствуете, где-то 90% говорят, вы знаете, мне сразу стало легче, потому что объем поступаемого воздуха увеличился. Врачи настоятельно рекомендуют не заниматься самолечением лор-органов и обращать внимание на звуки во время сна. Своевременное вмешательство специалистов избавит вас от серьезных проблем со здоровьем. Ну все. Спасибо. Так, если все хорошо. Получается, любому пациенту с любой степенью тяжести апноэ, вне зависимости от причин, мы, значит, мешаемся на небе и получим стопроцентный эффект. То есть, соответственно, обследование перед операцией не нужно, после операции тоже не нужно, и вообще все хорошо. Да? Я как-то еще лет 15 назад выступал на обществе Лорел, один уважаемый тогда еще председатель общества московского Лорел, говорит, а я сделал 300 операций на небе, все со стопроцентным эффектом. Хотя у меня уже из этой клиники человека, наверное, 3 было, которые пришли ко мне с тяжелой степенью тяжести апноэ, сохраняющейся после вмешательства. Я покажу одного такого пациента. Да? Я начинаю говорить, слушайте, а давайте, может быть, мы совместное исследование проведем, как-то вот до посмотрим, после оценим. Что вы, доктор, если у меня стопроцентная эффективность, зачем какие-то исследования после того, как я прооперирую? Вот Бог есть, я в него верю, и доказательств мне не надо. Так как он сам Бог. Практически, да? Давайте мы все-таки немножко так опустимся с небес на землю. Вот это такие пациенты доходят к нам. Почему я говорю, что может быть у нас некая такая селекция, да? Вот это у всех у них сохраняющаяся тяжелая степень апноэ сна. Можно вообще-то сразу отметить, что при том всем, что вмешательство на глотке, кроме вот этого, кстати, между прочим, вот этот вот, у него там индекс был, это, помните, я вам рассказывал, который у нас с операцией был, у него там индекс что-то 15 оставался или что-то в этом роде, да? А вот эти вот трое, это с тяжелой степенью апноэ сна, причем вот здесь прям рубцовые поля такие, да? Что просвет глотки-то не то чтобы катастрофически увеличился. Но я хочу сказать, вот даже такие пациенты приходят, и все равно с сохраняющимся апноэ сна. Почему, собственно говоря, это происходит? Или вот еще картинки. Это пациенты с выраженным ожирением. Что тут было удалять язычки, если вообще глотки-то почти не видно? То есть просвета-то вообще нет толком. Осложнения таковы. Прежде всего, особенно если мы говорим про лазер. Это фарингостенозы. Дело в том, что очень сложно прогнозировать реакцию тканей на ожог. Более того, если мы имеем широкий просвет глотки, и висит этот язычок. Да, мы его подрезали, да, немножко ретракция ткани случилась, но не более того. А если у нас узкая спадающаяся глотка, а мы обработали ее лазером, после чего возникла ретракция тканей, может быть, небо и начнет меньше туда-сюда биться, но глотка начнет спадаться быстрее. Вот буквально у нас тут за забором в одном из коттеджей живет один очень уважаемый директор большой медицинской страховой компании. Мы его обследуем, видим индекс 40, даже 40 с чем-то, приблизительно 50, пополами апноэ и гипопноэ, с ожирением. Я говорю, что, к сожалению, вмешательство на небе не поможет. Он говорит, что вы, а он сам так, сами понимаете, близкий к докторам товарищ. Вот у меня в военно-медицинской академии в Питере, там классные ребята, они мне все сделают.
исчезает где-то на полгода, через полгода звонит, говорит, что-то не то. Смотрю я его глотку, ну так вот, она стала раза в 1,5 уже, чем была. Да, правда, без язычка. Делаем мы исследование, 60 остановок дыхания в час. Ну, как не вспомнить израильтян? Ну, правда, я потом тоже еще случай расскажу. Да, можно и сейчас рассказать. То есть, если там иск идет к клинике, и это иски там доходят до миллионов долларов, как-то оперируется, приходит к нам один адвокат. Ему отрезали язычок, мы его обследуем, видим тяжелую степень апноэ, говорим, ну, СИПАП нужен. Он говорит, слушайте, а как же вот меня там прооперировали, обещали, что у меня ничего не будет. Я говорю, слушайте, ну я же вам обещал-то, да? Говорю, ну, вы же адвокат. У него еще более того, после операции развилась такая фонастения. То есть, если он долго говорит, он начинает немножко так хрипеть, сипеть. Ну, то есть, говорит, я просто через час устаю говорить. Ну, известное осложнение, да? Говорит, это абсолютно бесполезное занятие. То есть, я пойду судиться. Да, ну, мне ж не руку отрезали. Мне там язычок отрезали. Присудят мне легкий вред здоровью. Средняя практика наших судов 10 тысяч рублей компенсация за такой вред. Я полгода потеряю. Они мне вернут эти 10 тысяч рублей. Ну, даже и за операцию вернут, еще и сверху эти 10 тысяч рублей вернут. Они делают 10 операций в день. И каждая стоит 15 тысяч рублей. То есть это полный тупик, я вам скажу. У нас в Москве 50 центров, которые отрезают небные язычки. Ну, это те, которые мы нашли вот просто в открытых источниках. Вот 3 года назад мы нашли 50 центров ровно. Тогда. Ну, просто, может, остановили. Такая хорошая цифра, 50, да? Причем абсолютно без всяких там обследований и так далее, и так далее. И даже более того, я скажу, когда с этими хирургами в приватных беседах разговариваешь, они говорят, резали, режем и будем резать. Но не поможет, мы вернем деньги. Вот, да, так этот вот лор выразился приблизительно так, что это организованная группа лиц по предварительному сговору из корыстных соображений наносит вред здоровью. И я вам скажу, он был не очень далеко от истины. По классификации, скажем, того, что ему сделали, да? Ну, вот такие всякие стенозы бывают, да? Между прочим, вот это вот Йохим Маурер, такой очень известный лор-хирург, немец, я недавно был у него в клинике, у них сомнологический центр на 23 койки, я вам скажу, да? Ну, такой корифей европейский. Так вот это его слайд, когда он читал по хирургическому лечению храпа и апноэ, вот в Праге доклад делал. Причем они этим занимаются уже порядка 25 лет. Он говорит, интересная статья, он в этом докладе делал, говорит, интересная была статистика, пока у нас не было полисомнографии. Мы практически всем очень неплохо помогали. Ну, потому что была оценка анкетная. А потом, когда появилась полисомнография, и мы начали делать до и после, мы увидели, что эффект-то гораздо хуже. И непосредственный эффект хуже, ну там, допустим, через 6 месяцев, а уж если взять там через несколько лет, то практически вообще при апное эффекта нет. Мы-то потом начали анализировать, почему так. Начали приглашать тех людей, которые вот писали анкеты. А как у нас пишется анкета? Ну, фактически со слов окружающих. Да? Жены, там, партнера по кровати. Говорит, что в итоге мы к какому выводу пришли? Ну вот, допустим, человек храпит. А жена ему говорит, слушай, ну ты же достал уже своим храпом, вот тебе центр, где классно оперируют от храпа. Якобы безболезненно, бескровно и так далее. Человек идет, его оперируют. Ну вообще-то, если вот так серьезно обрезать небо, человек 2 недели вообще не может принимать пищу, я вам скажу, толком. Да, то есть он на обезболивающих и такую какую-нибудь жиденькую водичку пьет. Кое-как он выходит из этого состояния и, допустим, где-нибудь через там, месяц-другой спрашивает у жены, ну, милая, она его послала на операцию, мне стало лучше. А даже если он храпит ровно так же, что скажет жена? Ну, это то, что жены говорили, вот, когда они говорили, анализировали. Ну, конечно, я обычно говорю, ну да, как-то так, поменьше, получше, потише, да? Более того, второй аспект, почему еще в отдаленной перспективе, в принципе, они мало какой эффект увидели. Потому что если человек теряет 10% массы тела,
это как минимум, если ожирение играет роль, то это на 50% облегчает степень тяжести апноэ. А я вам скажу, во всех консенсусах по хирургическому лечению написано, что 50% облегчение апноэ – это хирургический успех. А если человеку вот так обрезать небо, он за эти 2 недели теряет 10% массы тела, и у него становится все в 2 раза лучше. Но, правда, потом через годик, 2-3 набирает опять массу тела, и все становится то же самое. То есть вот такая вот проблемка. Более того, с нашими амбулаторными хирургическими центрами вот такие всякие встречаются смешные истории, если можно. Посмотрите, вот здесь вместо язычка вообще дырочка осталась. У пациента даже такая дисфагия небольшая, но при этом вот это вот миндалины у него. Или вот такая миндалина, она туда еще ниже, дальше, потом лоры сказали, уходит, но отрезанный небный язычок. А почему? А потому что амбулаторно у нас язычок отрезать можно, а миндалины амбулаторно удалить нельзя. То есть, с чем бы ты к ним ни пришел, язычок тебе все равно отрежут. То есть, вот такая, ну и тут тоже аналогичная ситуация. Вот они миндалины, да? А вот тут вот такое лазерное вмешательство, ну тут, может, не очень хорошо видно, но его лазером просто обрабатывали. Несколько раз вмешивались на небо, пытаясь его куда-то там подтянуть. Ну, а это вот пациент, который к нам поступил как раз из этой клиники, уважаемый, которая много-много лет хирургически лечит и ни в какую не хочет не то, что там обследовать, а говорит, что у нас 100% эффект. Лазерная увулотомия была в 99 году. Это, кстати, он еще до того, когда же поступил вот в тот центр. В 2000 году была, соответственно, пластика без существенного эффекта. И он к нам потом поступил уже на обследование. Вот такая у него картинка, когда он к нам поступил. Ну, во-первых, видно ретрогнатия. Во-вторых, видно ожирение. Ну и в-третьих, мы видим вот увулоктомия. Из этой клиники пишется заключение, ну, значит, на затруднение дыхания, храп и остановки дыхания. Ну, в анамнезе уже была лазерная увулопластика, она не помогла. Ну, это их никак не остановило. Они, значит, делают увулопластику с удалением полного язычка. Ну и пишет, что, соответственно, выписан с улучшением. Ну, вот это я говорю, как все близнецы-братья они. Вот такая вот картинка. 81 эпизод остановок в час. Вот такая почти трижды тяжелая степень тяжести апноэ. Ну, а уж если говорить о переоперационных рисках, вот это тоже такой эпизод. Значит, пациент, сам врач, зав. Отделением в одной из областных больниц, 45 лет, отец 3 детей, значит, храпит. Его обследуют там, делают ему респираторный мониторинг. Вот это у нас кривая сатурации. Видим с падением сатурации периодически ниже 60%. И причем пишется заключение, показана сепап-терапия, но после заключения отоларинголога. Смотрят его свои же отоларингологи. Говорят, какой себе сепап, сейчас мы тебе отрежем язычок, и все будет хорошо. Вот по блату под общим наркозом отрезают язычок, а потом еще по блату отвозят в одноместную палату. И через 3 часа находят там труп. То есть вот такая вот неприятность. Да? То есть, к слову, о переоперационном ведении таких пациентов. Сделали бы ему не под общим и положили в палату, где 6 человек лежало, ну, наверное, бы там бы соседи как-то обратили внимание, что у него такое. А сами врачи как-то об этом не сильно подумали. Ну, это вот эти консенсусы, которые я вам уже показывал и рассказывал, да, по переоперационному ведению пациентов. То есть вот таким пациентам не надо отрезать небные язычки. Это абсолютно бессмысленное занятие. Ну, здесь почему так? Вот обратите внимание, что если мы имеем тяжелую степень апноэ, то это практически мультисегментарное спадение на уровне неба. Вот оно, да, на уровне корня языка и даже на уровне надгортанника. Если даже этот уровень обструкции мы устраним, вот здесь ничего не поменяется. А если мы его обработаем лазером и станет еще уже глотка, то просто еще тяжелее будет апноэ. То есть еще быстрее дыхательные пути будут спадаться.
То есть, если мы видим вот такие картину, и, допустим, где-нибудь там легкую, неосложненный храп или легкое апноэ, то мы сами благополучно посылаем их к лор-хирургам, и, как правило, мы видим очень неплохой эффект. Но здесь мы видим абсолютно точно не очень, то есть выраженный удлиненный язычок, да, и просвет глотки это вполне достаточный. Ну и мы видим, что это неосложненный храп, то есть они в принципе не спадаются дыхательные пути. В основном звук только реализуется на уровне бьющихся друг от друга неба и стеночек дыхательных путей. А если вот такая картина, когда, ну вот вы видели там пациента с ожирением, но отрежь ему вот здесь язычок, что-нибудь поменяется? Ну практически ничего, узкая спадающаяся глотка, а мы вот здесь убрали язычок, ничего не поменяется. Понятно, что если мы видим такие глотки, то мы, естественно, тоже посылаем к лор-хирургам. То есть, еще раз говорю, все надо просто делать по показаниям. Да, это как я про снотворное вам говорил, что если у человека температура, ему назначают обследование, если бессонница, назначают, соответственно, гипнотики. Так и здесь. Если у человека там, не знаю, храп, не надо сразу что-то отрезать, надо сначала диагноз поставить, а потом уже отрезать. Ну или не отрезать. Есть же хорошая пословица, 7 раз отмерь, да, а потом уже раз один отрежь. Потому что вернуть невозможно. Это, как Лопатин как-то сказал, это одни из самых безвозвратных операций. То есть, если кишечник не так отрезал, ну можно еще чуток отрезать, натянуть и опять сшить. А вот на уровне неба поправить практически ничего нельзя. Ну, тут это вы видели эту девочку, да, этого мальчика, который вырастает. То есть, если уже где-то к 10-11 годам сформировалось вот это птичье лицо, то фактически в этой ситуации может помочь, ну, или только внутриротовые приспособления, и то до средней степени тяжести апноэ, или СИПАП, или вот эти реконструктивные операции с выдвижением вперед нижней челюсти. То есть, лучше детей до этого не доводить, чтобы у них сформировалось вот это вот аденоидное лицо. Есть разные типы глотки. Ну, так называемые, не буду так, это может быть больше ближе к лорам, да, нормальный тип глотки, который здесь виден, есть такой готический тип, и здесь, если прооперировать, то особенно это у пациентов, между прочим, такой готический тип глотки, вот он хорошо виден, ну, может быть, тут не очень хорошо, у нее тоже вот такая глотка становится у пациентов с аденоидными вот этим типа лица. И чуть-чуть вызвать стеноз, она в этой плоскости просто начнет спадаться. А есть, вот, достаточно хорошо видно, да, после операции. То есть вот так это получается. А есть вот такие ситуации, которые, как ни парадоксально, тоже можно ситуацию утяжелить. Вот так это будет выглядеть. Дело в том, что, опять же, если мы вернем боковые дужки, когда человек ложится на спину и язык начинает уходить назад, он как бы в эти боковые дужки упирается и назад не идет. А вот в этой ситуации, когда боковых дужек практически вот здесь вот-то и не осталось, то есть как только человек ложится на спину, вот в эту дырку просто падает язык и падает на заднюю стенку глотки. Ну и, соответственно, тут же развивается апноэ. Вот масса работ, которые показывают низкую эффективность лазерной пластики, и то, что она сопровождается выраженным болевым синдромом, и то, что она может привести к осложнениям. То есть, ну, я бы сказал так, что, мягко говоря, это некорректная реклама. Да, то, что все, что в интернет пишут по этому поводу. Мы сами провели такое интересное исследование, это вот 2011 год был. Изучить, используют ли его центры Москвы, занимающиеся оперативным лечением храпа, объективные методы диагностики. Вот тогда мы провели в интернете поиск сайтов города Москвы, и, ну, так как это сайты, обратные вопросы, мейлы, можно задать вопрос, да, обратные, там, как это называется, формы вопросов, да. Хотелось бы узнать, проводится ли у вас в клинике полисомнография, кардиореспираторный мониторинг или какой-то другой объективный метод исследования. Если в случае ответа задавали вопрос повторно через неделю. Вот эти 50 лор-центров, 37 центров, 74% вообще ничего не ответили на 2 вопроса. 6 центров ответили, что такие исследования не проводятся.
И только 14 ответили, что они не проводят, но посылают это обследование кого-нибудь. Здрасте. Ну я сейчас начну говорить, какие лоры хорошие. Значит, да. Необходимость, что они направляют в какие-то сторонние центры. Слава богу, сейчас ситуация потихоньку начала меняться. Ну, между прочим, вот яркий пример Владимир Михайлович, который у себя организовал сомнологическую лабораторию, переманил нашего доктора, я вам это еще припомню. И, собственно говоря, адекватно обследуют и оперируют. Большинство центров, к сожалению, как тогда не обследовали, так и сейчас не обследуют. Ну и выводы, что практически в лор-центрах Москвы практически не используются методы объективной диагностики. И более того, эти центры не очень активно обсуждают эту проблему с пациентами. В связи с этим вот этот вывод, что с пациентами неактивно обсуждают, мы еще одно такое маленькое исследование провели. Мы провели ретроспективную оценку тактики ведения пациентов, у которых сохранялась тяжелая степень тяжести апноэ, у которых в анамнезе была сделана лазерная уволопалатофарингопластика. 15 пациентов, ну, в общем, достаточно немного, да, такое внутреннее наше исследование. И мы посмотрели, как все происходило. Ни у одного пациента до лазерного вмешательства не было проведено никакого исследования. Ну, собственно, чего и следовало ожидать. Только у 4 пациентов клинически вообще было указание на остановке дыхания или апноэ сна. И ни одному из пациентов не было предложено ни одного альтернативного метода. Сказали, да, вот точно надо отрезать язычок. Только 3 пациента были направлены хирургами на обследование в Центре медицины сна после фактически неудачной лазерной уволопалатофарингопластики. Остальные пациенты в принципе не получили никаких рекомендаций, потому что у всех сохранялась тяжелая степень апноэ. И вообще, особо подчеркнуть, что обычно фраза такая была, ну уж если мы вам не помогли, теперь вам уже ничего не поможет. Ну и напоследок некие стандарты и то, как мы их соблюдаем. Вот это Американская академия медицины сна, 2010 год. Наличие и тяжесть апноэ сна должны быть определены перед проведением хирургических процедур. Стандарт. У нас этого нет. Пациент должен быть о потенциальном успехе или неуспехе операции и альтернативных методах исследования, чего тоже нет. Лазерная пластика в обычной практике не рекомендуется для лечения апноэ сна. Тоже нет. Ну и уволопалатофарингопластика, она может даже при лечении апноэ сна тяжелой и умеренной степени тяжести не подействовать. Но тут, как я сказал, как вы вопрос задавали, это нужно понимать. Одно дело гипертрофия миндалин первой степени, да, и легкое апноэ. А другое дело, вернее так, гипертрофия наоборот, легкая степень апноэ, а гипертрофия там, заговариваться начал. Гипертрофия у нас миндалин первой степени, а тяжелая апноэ сна. Да? Ну, наверное, мы не поможем, удалив эти миндалины. А другое дело, даже если тяжелая апноэ, но у него миндалины, которые практически обтурируют глотку, то мы можем практически этого человека излечить оперативным вмешательством от тяжелой степени апноэ. Ну и после оперативного вмешательства тоже нужно оценивать ситуацию объективно, а не исключительно по анкете или тому, что родственники говорят. Вот, собственно говоря, вывод такой, что селективные вмешательства на небе показаны у пациентов с неосложненным храпом, соответственно, теми явными анатомическими дефектами, которые мы потенциально можем устранить, ну и отсутствием других более значимых причин. То есть понятно, что у человека, если даже длинный язычок, но ожирение 3 степени, то вряд ли мы ему как-то существенно поможем. Ну, по нашим данным, хотя это опять же некая такая селекция пациентов, потому что к нам на полисомнографию приходят уже пациенты, прошедшие там Крым и Рым, да, и порой уже походившие по разным докторам и так далее. Но даже из этого мы 15% пациентов отправляем где-то от 15 до 20% лор-хирургам для решения по хирургической коррекции тех или иных проблем. Ну и последнее.
Я так скажу, как помните у Высоцкого, а кто виновен, а виновен не жираф, а тот, кто крикнул из ветвей, жираф большой, ему видней, да? Ну, немножко перефразируя эту пословицу, вот вы сидите на приеме, и к вам приходят пациенты, жалуются на храп. Вы говорите, а пойдите, вот там лор-центр есть, пусть они вас там полечат. Он приходит в этот лор-центр, ему тут же быстренько отрезают нервный язычок и не помогают. Кто первый виноват? А? Кто послал? Да? То есть старайтесь сотрудничать с теми центрами, которые или у себя объективную диагностику имеют, или, по крайней мере, с вами находят общий язык и понимают, да, что можно оперировать, чего нельзя оперировать, кому можно помочь, кому нельзя помочь. То есть вот, собственно говоря, так. Ну а если вы сами лоры, то, по крайней мере, необходимо интегрировать те методы объективного обследования, которые вас же обезопасят от безуспешных операций, а то порой вредных или опасных у этих пациентов.